Утро было холодным и ветреным, как и большинство утренних дней. Мириам Тейлор, или просто Мири, стояла на остановке, кутаясь в пальто, и сжимала в кармане свое старое, немного помятое резюме. Она мечтала работать в клинике, лечить людей, носить белую форму. Но все изменилось. После смерти отца она оставила учебу в институте, вернулась домой и начала заботиться о младшем брате и матери, здоровье которой ухудшалось с каждым месяцем. Выбора у нее не осталось. Теперь она устраивалась няней не от хорошей жизни, а потому что арендная плата не ждет. Работа нашлась неожиданно. Соседка сказала, что в доме на окраине живет человек, потерявший жену, и его 5-летней дочери нужна помощь. Девочка не ходит и не говорит с момента трагедии. Дом оказался большим, строгим, почти чужим. Там Мири встретила миссис Хадсон, пожилую экономку, и ребенка, бледную, замкнутую девочку по имени Элли. Ее отец, Себастьян Грин, управлял инвестиционным фондом и почти не появлялся дома. Сначала Мири просто следовала инструкциям, кормила, возила на физиотерапию, укладывала спать. Но однажды, когда сеанс отменили, она опустилась на пол с девочкой и стала перекатывать мяч. Элли коснулась его. Впервые за долгое время сделала движение по собственной воле. С этого дня Мири начала строить с ней тихий, упрямый мост, песни, сказки, касания, терпение. Она приносила книги из детства, наблюдала за ее реакциями, замечала, как девочка тянется к жизни. И все это происходило не в больнице, не в кабинете врача, а прямо на полу детской, рядом с игрушкой и книгой. Однажды Себастьян увидел их. Его дочь смеялась. Ее лицо ожило. Мири подняла глаза. Он впервые не выглядел чужим. А позже, когда Элли назвала его папой, впервые за 2 года, он понял, этот дом начал дышать снова. Мири не была врачом. Ее не звали доктором. Но именно она научила девочку снова смеяться и, возможно, снова жить.